Витаю вас, друзья. Мы на канале Рыбатюга. Сегодня у нас в планах речка Мжа. Речка Мжа, смотрите, что по планам. По планах у нас два комплекта сегодня. Это твичевый комплект. Он сегодня будет использоваться для троллинга. И джиговый комплект. Он у нас будет использоваться по назначению, как не удивительно. В общем, в планах что у нас? В планах у нас Девица, буду ходить троллингом, шукать выхолоти рыбу, где там уже скопление беили там или что-то в том роде. Если на троллинг поклевок не будет, буду вставать и обрабатывать эти места интересней джигом. Ну, якость так. В принципе, план простой. Давайте реализовывать. Погнали. Так, а, кстати, похвастаюсь. Девица, какая мой девайс. Это мне моя дружина задарила. Классно, когда дружина поддерживает тем, чем хворіє человек. Так, ладно. Распочинаю я с троллинга. Сейчас покажу, с чего. Это копия на нориста Дамакки от Blue. Классный воблер. Геко 125, по-моему. 132, извиняюсь. 132 миллиметра таким же покусаний, побитий натуралочки. Начинаю с него тролить И буду в эхолотику видивлятися за одну рыбку. Глубина, вода, кстати. Когда я был тут в последний раз, води було меньше набагато. Сейчас уровень поднялся. Сейчас тут 4 метра, было меньше. Сейчас, ну, как бы 4, 4,2, чтобы розуміло, понимали, ось берег. Ну, то есть, тут а 3 метра от берега уже, ну, русло, то есть, канава. Но тут все-таки канава сделана. якби как бы. сейчас буду плыть что-то пытаться поймать. Надеюсь, вин ныряет на где-то 3-2 метра, плюс-минус. Ну, я думаю, на метр щучка поднимется. Я надеюсь, конечно, это должно. Если активно, то поднимется. Погнали! Так, друзья, есть первая щучка невеличка. первый я затренировал, хотя странно. Эх, плавал я, плавал там, где... Опа! Там, где была куча бели, щука не было, поклевок, по крайней мере, не было. Тут -то ось, пожалуйста, вам нафиг. Воды. Точнее, бели не было, там пару силетиков крупных, Пожалуйста, первый щурок не крупный, но есть вот такой, такой ручек на вылочке. Я не знаю, ну тут <дит> детский, короче. Странно, не знаю, Все части вообще белья нет. Там была просто стена стояла, прям, я вам уже потом поплыву, покажу. Что, отпустим, холодно-холодно. Вот такая красотка, Речки уже золотые, столица, классно. Давай. Пока. Классно. Уже рыбалка начинается. давай я уже плаваю. Ну, як давай Минут 40. Поклевок не было. Это не менял я. Это туда прошелся от точки высадки. И вот это вот иду назад. Вертаюсь. Пошел в другую сторону. Рулит. Рабочая тема. И на, и на Twitch, и на троллинг. Так, ну что, погнали. Дальше. Кого-то пробовать ловить. Есть. Есть еще одна. Прям там же. отплыв, включив камеру, просто так, думаю, хотел показать. Типа просто так троллингую. Пожалуйста. Это что-то пободрее, слушайте. Это даже так не и подниматься хочется. Ну, как трошки, по чуть-чуть. Чуть-чуть побольше. Чуть-чуть совсем. Так. -то. Вода набагато почистейшего. И все так аккуратно клют за... за усик берут. За краешек. Вот так вот. Все за краешек, за усик. Я не пойму, в чем прикол. но тут она что-то есть. Видите, какая. Шмакодявочка. Тоже такая некрупная. Но есть. тут трошки поменьше. Тут где-то 3,3, 3,4 метра глубина. Вот такие вот они. Мелко щуки. Вот такие. Классные. Что не что клювали. Так, ладно, давай. Ой, бежи на домка. Тебе мы есть не будем. Ты еще маленькая. Бежи. Пошла. Потихоньку, потихоньку. Классно. Дело начинает набирать обороты. Причем реально вот сейчас тачки тут сразу две поклевки сходу. Одна буквально 50 метров, и еще одна. Я только облер заглубил. И она жахнула. Нормальная тема. Рабочая. Погнали. Так, как я тебя Делаем заброс куда-нибудь. Это важный момент. Куда-нибудь. Включаем передачу и пялимся в эхолот. Выбираем скорость. Так уж, чтобы не сильно быстро, не сильно медленно. Вот так, трошки присбавим. Воблер заглубили примерно. Удилище, кончик до воды, потому что тут глубоко. Воблер идет десь на 3 метра. А тут 3,6 у нас. И вот так. Чачакаем, короче, потихоньку. На двухтактнику, конечно, такое себе удовольствие тренировать. Ну, а что делать? Зато получается. Главное, что, главное, что получилось. И вот так вот скучненько тарахтим. Как-то так. Ну так можно еще трошки подрачнуть трошки. А вдруг она там преследует. И не хочет клювать, а мы и так дрочь-дрочь, Она бах сразу. Хе -хе. Так это тоже вероятно. Ну, как-то так. Дивлюсь в холод, типа, выдавляюсь. где там уже как-то бугорочек, скопление рыб какой-то. И там как-то внимание заостряю. Там уже поддернуть, где-то подсмыкнуть. Но так пока уж рыбы особо моя О, а щука есть. Дивится. А щука есть. Рыбы особо не было, а щука клюнула. Ну, тоже шма... ну, як щука. Шмакоделка. Селедка клюет, Я не знаю, в чем прикол. Для нормальной щуки. Но вот эти селедки клюют. Именно, бачите, в этой части вот, на, на троллинах лупят. Причем лупят, реально лупят. Ой, глазик попала тебе, ой-ой-ой. Сейчас мы тебя аккуратненько не переживай. Оп. Ну все, пока-пока. Пульк. Поплыла. Малявка. Ну так вот я, кто он, она, кстати, он выхолоте выдно, да, стрела, вот что пришла, цыщучка отпустил, ось, вот она пришла на дно, вот она лягла, оп, на дно. А вот это она была, я отпустил их, вот показал, что она на дно поплыла. Такая мала, так показывает, значит, там, какой-то крокодил бляха на дно поплыл как-то так. А, классно, классно. Продолжаем. Так, друзьяка, есть паровощучка на джих. Вот тоже такая что-то. Что, шо, здесь шла чешу? Нормально, иди. Иди, нормально, иди, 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 иди. Ну, вот тоже такая же самая. Такой же самый, что рогай. Такой же самый. Клюнула она на копию... Тихо, тихо, тихо. Та тихо, ляг. Та, Та цыц. Клюнула она на копию свинга 3,5 дюйма на 8 граммах на двойничку. И такая вот. Тоже не крупная шмакозявочка. Погнала. Короче, тут такой рельефчик, на тут туда ямочка, выход. Опять ямочка и выход. Буквально тут на пятачку. Причем такие перепады в 2 метра. Ну, то есть приличные перепады. Вот я став, думаю, и бель стоит. Бели богато, думаю, стал Думаю, попробую. Кстати, проехал наконец-то раш мне. 08. Шнур огонь. Скажу так, реально огонь. Клюнула она десь, десь там, вот там где-то с уголочка она подсила. Итак, реально подсила почти без поклевки, без ничего. Так еле-еле, чтоб поджала. Вот с двойничком я рискую. Я отбоечку не брал. Ну ладно. Ну, приятно, уже на джих поклевка была. Уже приятно. Джих, я скажу честно, приятнее, чем на тройник ловить. Ну на поклевка, все дела. Решил начать с масла, потому что вода чисто-чисто. А тут была такая зелененькая кость. Сейчас вода относительно чиста. Мне садуще нравится, чем было. Ну, здесь и видно. Ну, с лилией даже большинство лилий выдно. Водичка чистенькая. Так, ну что, ребята, пидем трошки пиццумки. Пока тут кофеечек сидела за морем, так сказать, червячка. Что я вам хочу сказать? В общем, на троллинг клюе. На джих тоже клюе. На джих была пимана одна шмакодявочка последняя. Еще одна была подбывка. Я тут став на поворотику ямка. То есть была еще поклевка. Такая она подбыла Вверх трошка подтукнула. Ну и все пока. То есть погода классно, Погода шепче. Рыба поклеуя. Сейчас попью кофейка. наверное, пойду еще трошкой по троллингую. Возможно, да еще стану джигану. Ну, тут просто поворот. Идет такой буква Г. И этот я вам сейчас даже покажу. Девица. Ну вот так, вот и идет поворот. Вот так, бачите, ось заглубление ямочка и пішов дальше туда. так, тут вот, такой прикольный рельефчик. Я стою на пупку, тут, где я стою, на пупочку. А дальше, а дальше, а дальше у нас идет миляка. То есть яма, пупок, опять ямка, опять выход. То есть так и тут вот, интересно. Ну, бачите, Одну я там снял с мелячка на свальчику и тут то есть была поклевка одна. Ну и все пока. Дальше будем шукать. Погнали дальше. Так. Есть еще мелко шнурсом. Я не пойму, что она джих не клюет? Тут на троллинг клюют. На воблер на равномерку. Даже такие мелкие. А на джих не маточки. Я там стоял, вроде такая силуэта есть. Видите, какие. Пипец. А да нормальный, блин. Что это за нахрен детский сад? Я не пойму, ничего, что. Я так не играю, э, ребята. Да нормальные рыбы. Ух, и уж конечно. Блин, непонятно, что то как-то. Мелочь что то богато, на... так на троллинг клюют. На джих не маточку. То один тычок был, ну, точнее, одну пимаю, один тычок был. Все. Я не пойму, как оно так работает, вот это все движуха. Давай, ты плывем, доедай. <гум> Погнало. Непонятно, как то оно, что-то, что-то то непонятно. Что то за приколы такие? Ну, ладно. Клюют и на том спасибо называется просто на джих не лезет. Хотя, блин, ну, тоже силиконка, думаю, кажу крупно, блин. Ну, 3,5 и 3,3 дюйма силиконка и воблер нахрен 132. Ну, вот как так получается, я не знаю. А на джих не клея. Хотя тоже ж по дну. А тут равномерка. Ну, не дать колебания, может, какие равномерка и нравится, я не знаю. Ладно. Плюх. И полетели дальше. Раз они хотят троллинг, значит будем им троллинг. Можешь... Может, то есть нормально же отзываться. Правильно? А вдруг? А вдруг, а вдруг? Как бы рыбка, он рыбка есть. Там чуть-чуть, там чуть-чуть он рисует. Не богато, но... Ну, что есть. Поменял я воблера. Ну, он все уже чуть-чуть покрупней. Это уже прям чуть-чуть покрупнее. Ой. Тоже так она на соплях, видите. Прям вообще на соплях-сопликах. В общем. В общем, друзья, тоже лблю копия на Rerange MR. И вот такой вот... Чурагай. <свят> вот, вот такие они клюют все. Тут я не знаю, они все калиброваны. Хотя ты раз был, типа, ну, были покрупнее щучки. Одна кило двести я поймал, отпустил. Вторая была... Я был с берега, тут джигала, может кто смотрел Ну, такая, спетляла, ну, грамм 800, может, такая щучка. Но сегодня все вот такие вот. Вот такие. 350-400 граммчиков. Ладно, анестируем ее. Отпустим. Отпустим ее вот туда, плывет Ну, как-то так. какая конечно, макозялка процепилась. И баграну, походу, да? Ну да. Ай, да. Чувствую сегодня... Ух ты, ё-моё. Это, конечно, вообще... Це прям big fish нахрен, ребята. Це Big Fish. Це просто Big Fish. Big Fish 150 размера. Так. Давайте только не будешь дергаться. Пожалуйста. Бо я вас знаю. Вы такие. Ребята. Завы потом только тройник из рукой тягай. Ого, тихо-тихо, не дергайся. Да не дергайся, кажу, опа, тихо-тихо. Так, маленький, тихо. Ну, давай, не будем. Я тебя сейчас отпустю, и все. Поплывешь дальше по своим мелким делам. Вот так вот, все. Ну ты нервничал, блядь, Пипец, ну что это? Ой, господи. будешь же, чи не будешь? Друг ты мой любезный. Будешь. Будешь, будешь. Поплыл. Да. Что-то они все крупнее и крупнее становятся. Пипец. Пока мис троллю на, на утюгу вот дядю. Это на него уже Третья поклевка была. Третья поклевка была. Значит, может быть, когда-нибудь, то есть нормальные клюны, все время есть, поплавают трошки. Вот все вот так, ребята, выглядая куча бели беля дна. Надеюсь, вам видно, выхал. Видите, это все полосы. Вот глубина 4 метра. От 4 до 2 метров. Вот это вся стена, это все бель стоит. Это все тупо бель. Здесь она закончилась. А вот это вот пупочек отдельный, это может быть чучка. Судя по тому, что я сегодня клювала, вот это между стадом его вот счет стадо били, между ними вот и по бугорочек, там уже быть щучка стоять. Ну, вот опять погнала. Беляха. Просто куча бели. Тут надо ловить на удочку, наверное. Ну, это не точно, что оно клевато. Я не знаю, что это за рыба. Размер непонятный. Ну, я думаю, что, скорее всего, не крупный вообще. Ну, прям вообще не крупный. Ну, а там фиг знаться, надо проверять. Видите, ну вот по беле нема поклевок. Вот там рыбы не было. Ну, как бы, с таких стад бели. Еще как клевала. А тут, ось, вроде и глубина та самая, в принципе, 4 метра. И бели куча, а рыбы нема. Вот и все. И что так непонятно. У нас есть. Есть какая-то... Вот ну, тоже что-то такое, как, короче, стандарт. Стандарт. И все так интересно. Клюет такая как вдогонку. За, за жопу. За задний тройный кота. Бачите, как? За задний тройничок. чок. Прикуси. Я не знаю. Де, где, ну, тихо, тихо. Должна же быть нормальная рыба. Ну, то есть крупная, ну, как крупно. Хотя бы, ну, ну, блин, 800 грамм. Ну, такие под лоха Ну, должны же быть. Раз, Ци. Жульбани є, то чу, чу тих нема. Де вони? Вопрос. Непонятно. Якби що -то, то так сітьми сетью все. Чи що, ну. Я не знаю. Я не знаю, як це. Як це об'яснити, що сказати? Де вони? Без поняття. Ладно. Сопля вже рікою течуть. Оно вроде і плюс на вулиці, ну прохладно. Ну, вода. Вода, судя по эхолоту, 4,7 градуса. Якось так. Ой, ладно. Ще поплаваем. Так, ну что, хлопцы. Ось и все. Закончилась наша сегодняшняя рыболовля. Човник, как видите, уже на суші. Будем собираться до дом. Выводы какие? Выводы такие, что... Рыбы много, но рыба мелка. где крупная непонятно. Я тут проплывал миллион раз, миллион кругов навернул, по эхолоту били много, щуку я понял, как показывает, он рисует отдельные такие бугорочки небольшие, то есть я только его проплываю, где-то в улю захода сразу тун поклевка. Было много холостых поклевок, наверное, с десяток, богатенько мелкой щуки поймали. Отпустили все, естественно, потому что ну, она реально мелко вся. Ну а так и все. В принципе, с джигом я трошки поупирался, особо результата не имел. Там пару одна, одна поклевка и одну пима. Ну то есть все. Вы это все видели. Ну а так, в принципе, все. Всем удачи. Не забываем лайк, подписку. До новых встреч. Пока.